Так, собираемся разжигать костер. Ой, бля. Пакет дебил. Это называется... Давайте тетрадку. Бумагу надо, и это вытащить. Громче говори. Бумагу надо, это Не вытаскивай! Надо Не вытаскивать. Нет, вот там, подожди. Темное будет. Дым темный будет, черный. Давай сюда. А фигальки, интересно, горят? Какие фигальки? Вон там. Где они? Блядь, что я говно только снимаю? Вон дресня. Громче говори. Тетрадка есть, говорю. Нет, наверное, нету. Ты же сказал, Что? зажигать будем. Ты сказал, тебе на русский похуй! Но! Тетрадку давай! Нету. Вытирай тогда ее! Подожди, тогда снимай меня. Меня снимай. Да блин, нормально возьми еще. Давай. Меня снимай, я телезвезда. Я телезвезда. Скажите, когда устали телезвездой? Примерно 8 лет я стал телезвездой. Да, это конкретно ясно. Так, что это у нас? Математика. История. А, историю давай сжигать. Где? Я всю тетрадку не буду жечь. Я всего лишь сожгу. Нет, там у меня термины записаны. Термины оставь и все. Вот столечко. На! Держи свою камеру. Держи камеру. Потери жопу свою. Подожди, дай убью. Я проститутка. Сколько лет стали проституткой? Как вы стали проституткой? Я еще не вставал проституткой и проститутом. Да. Вы мо- Разрываем бумажку. Громче. Разрываем бумажку. У нас второй оператор нихуя не слушает вообще. Камера нихуя не слышит, что я поделаю. Сделаем тортик. Мне тоже будут покупать экшн-камеру, так что соси. У кого сегодня денюшка? У проституток. У тебя. Не у меня. О, смотри, вон сосаться пошли. Гранатомет. Гранатомет сейчас заряжать. Жгем ленту. Проклинаем падлу. А, Дорогие цены ставят. А вы знаете, что лента очень неправильно все делает? Качество очень низкое. на меня же обкурюсь. Жгем ленту. Нахуй сдавай. Вынес ее. Так, это мой пакет. Идем нахуй домой. Пошлите домой. Дебил взял все, затушил. Чучело горючее. Дима, ты ж куряга, ты чё тут стоишь? Да, блин, черный дым, иди нафиг, а? Черный дым, я вижу белый только. Я тоже. Вон бумага еще есть. Дай крупным планом дай взять, вон она. Дебил. Очень бумагу покуривать. Да нахуй ты что? Надо писюна поснимать. Снимаем со штатива. А у нас тут списано снимает. Так, камера не дергается, дебил. Иди, сволочь. Дима, иди. Как он не жгется. Бумагу берите, все. Алло, пошел. А, пошел. Коньячок маленький. Я вот так вот и снимаю. Какой-то коньячок маленький у нас. Сейчас разгорится, ё-моё. Ни хрена. Да. Костер. Охренеть. У кого-то сейчас динамит взорвется. Короче, вытаскивай. Ну это мои часы так тикают. Дебил, ты же Гореть будешь.
Блин, не горит уже. Фу, блин. Из пакета тогда вытаскивайте, потом сверху пакет наложим. Стой, закрой глаза. Вау, вау, вау. Нормас. О, ты белуха! Белуха горит! Мать твою! О, офигеть, смотри, как сверху дым. Офигеть, чё? Смотрите, что в тумане! Бля, главное работает. Ну смотри, все, по переходу, быстро, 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 быстро. Стой, не туши. Уходи, Витя, отсюда. Бля, нихуя дыма. Вообще не говори. Отсюда уходил. Охереть. Я не трусичка. Ёбаный. Офигеть, тут все дымок. Дымуха вся. Белуха вся дымится, Витя. О, фу. Валим, Витя. Опять теперь валить надо.